Один из древнейших городов России – Ярославль. Древний и в то же время юный. Просторами его зеленых площадей и улиц, его бульварами и скверами по праву гордятся горожане. И не только гордятся, но и стараются личным трудом сделать свой город краше и благоустроеннее. Население ЖЭКа номер 12 насчитывает более 9 тысяч человек, а 49 многоэтажных кирпичных домов – жилищный фонд этой конторы. Большую общественную работу по его сохранности и благоустройству, улучшению технической эксплуатации ведет Домовый комитет, один из лучших в РСФСР. Характерной особенностью работы домкома является то, что здесь наряду с различными комиссиями при каждом жилом корпусе созданы домовые советы. Члены этих советов участвуют в решении многих вопросов, стоящих перед ЖЭКом. Обилие зелени – вот что особенно характерно для всей территории конторы. Только за последние годы жильцами посажено свыше 5000 деревьев и 50 тысяч кустарников. Ежегодно разбиваются до 1,5 гектаров газонов с цветами. Эта работа ведется под наблюдением опытных садоводов-любителей, входящих в состав Домового комитета. Балконы домов летом становятся цветниками. Недаром в городском соревновании за лучшее оформление балконов первые места заняли именно жильцы ЖЭКа номер 12, где каждый 10-й является членом общества охраны природы. И не случайно домов, украшенных такой табличкой, здесь большинство. Этот важный документ вооружил общественность программой дальнейших действий, вдохновил на новые дела. Регулярно представители всех 49 советов домов проверяют сохранность жилищного фонда, санитарное состояние территорий, подъездов и лестничных клеток. По инициативе Домового комитета в Ярославле широко развернулось соревнование за звание «Лучшая квартира дома». Почетного звания удостаиваются те, кто содержит в чистоте и порядке своей квартиры, соблюдает правила пожарной безопасности, следит за исправностью сантехнической арматуры, не допускает перерасхода и утечек воды. При подведении итогов соревнования учитывается и выполнение жильцами договоров о найме жилых помещений, своевременность платы за квартиру и коммунальные услуги. Около 70% или свыше 1700 квартир ЖЭКа заслужили право называться лучшей квартирой дома. Получить такое свидетельство – честь для каждой семьи. Стенная газета «Голос общественности» заслужила всеобщее признание жильцов. В ней рассказывается об участии населения в благоустройстве, очередных задачах Домового комитета и путях их осуществления. В том, что здесь редкий случай задержек с квартплатой, немалая заслуга стенной печати. Газета подвергает острой критике любителей зеленого змея, нарушителей общественного порядка. Последние цветы на балконе. Деревья роняют листья. Осень. У домкома очередная забота – проследить за подготовкой к зиме жилищ, посадок, дворового оборудования. Несколько лет назад здесь организованы общественные ремонтные дружины, куда входит более 150 человек. Только в этом году ими приведены в порядок 7 лестничных клеток, балконы, восстановлено оборудование всех 22 детских площадок. Сэкономленные же средства используются для ремонта жилищ и на благоустройство дворовых территорий. Кроме того, почти половина квартир ЖЭКа ежегодно ремонтируется силами и средствами самих квартиросъемщиков.
Дети. Занять их интересным полезным делом также забота домового комитета, в составе которого немало опытных педагогов. А летом в городском пионерском лагере отдыхают более 100 школьников. Этот фотомонтаж – память о прошедшем лете, когда на специально оборудованных площадках устраивались соревнования футбольных, баскетбольных и волейбольных команд. Зимой во дворах сооружаются катки, ледяные горки, работают лыжные и конькобежные секции. В клубе ЖЭКа организованы хоровой, танцевальный и драматические кружки. Дети учатся играть на фортепиано и баяне. Всего в кружках занято около 200 ребят. 10 лет существует при домовом комитете библиотека на общественных началах. В ее фонде около 6000 книг. Библиотекари и общественники всегда помогут детям подобрать нужную книгу. Вот еще одно интересное начинание. При ЖЭКе на общественных началах организована поликлиника. Жильцов обслуживают 60 врачей разных специальностей. 6-7 тысяч посещений в год – свидетельство высокого авторитета общественной поликлиники. Большой популярностью у населения пользуется и кабинет лечебной физкультуры, который посещают 30-40 человек ежедневно. При домовом комитете работает юридическая консультация, где можно получить разъяснение по любому правовому вопросу. На субботники и воскресники по ремонту домов и благоустройству территорий ежегодно выходят более 3000 жителей. Это большая сила, которая под руководством домового комитета решает задачи государственной важности. Коллектив работников ЖЭКа номер 12 города Ярославля награжден дипломом Совета министров СССР и ВЦСПС и занесен в книгу почета Министерства жилищно-коммунального хозяйства Российской Федерации и ЦК Профсоюза. Его начинания подхвачены во многих городах страны. Древний и юный Ярославль. Он растет и благоустраивается. В любое время года город прекрасен, как и в эту задумчивую золотую осень.